Добрый день всем. Очередное видео про Ладу Весту. Постараюсь покороче. В общем, проблема случилась у меня следующая. Это видео будет интересно тем, у кого машина новая, кто первый раз с этим столкнулся. Кто уже владеет ей не первый год, те про эту тему знают. Итак, для новичков. Случилась месяц назад такая история. Едешь по плохой дороге. Вот такие ямы. Вот у нас тут такая классная дорога, как везде в России. Яма на яме. Едешь по ним, машина переваливается сбоку на бок. И под капотом с правой стороны такое ощущение, что там что-то болтается. Вот болтается и болтается, как будто или глушитель где-то отвалился по сварке и брякает. Либо как вот на старом холодильнике, когда компрессор вот этот бум-бум-бум-бум-бум-бум. Вот такой звук. Что-то такое металлическое. Я искал очень долго. По выходным тут ковырялся. Первое, наперво, что в голову приходит? Подвеска. Начинаешь проверять подвеску, стабилизатор, эти стойки стабилизатора. Все нормально. Ничего нигде не бренчит. Защиту открутил, сползал на яму, монтажкой двигатель подергал. Думал, может, опора там эта нижняя брякает. Нет, не брякает. Все отлично. Ну вот такая вот стук такой есть. И самое интересное, когда по тем же ямам едешь, сцепление нажать, ничего не брякает. Вот такая фантастика. Вот, как говорится, угадать из 3 раз, что случилось. Я долго искал и в конце концов нашел. В общем, если у кого-то такая появится брякотня, то не думайте, не гадайте. Это брякает вот эта вот штуковина. Всем известная правая опора движка. С виду она как реновская. Копия реновская. Вот на 8-клапанных движках Рено, там Логан, Сандера. Вот. Там такая же самая стоит опора. Ну, с другим этим самым кронштейном. Но она один в один. Вот. Эту опору я тоже все обсмотрел. С зеркальцем. Зеркальце на проволоке. Фонарик. В общем, на ней, вот здесь вот на ногах, там такие как две ноги. Вот, получается, на левой ноге стоит это клеймо, этот ромбик реновский. То есть, как будто бы резинка реновская. Вот. И должна как бы ходить долго. Но долго она не походила. Вот буквально что, год машине, 8000 пробега. И эта опора приказала долго жить. Что теперь делать? Придется ее менять. Сейчас я покажу. Я тут с нее повытаскивал. Что с ней произошло? Оставил кусочек на память, где-то у меня был. Ну, в общем, там такие лопухи резиновые. Просто резиновые лопухи. Я вот отсюда повытаскивал оттуда. Вот. Даже видно вот на этом, на бачке с антифризом. Вот эти черные, видите, да? Черная. Это не грязь. Это вот как раз летела эта резина. И она вот здесь просто размазалась, вот как грязь. Как будто она размягчилась и ее каким-то растворителем, в общем, обработали. И там вот на ремне, тут сейчас темнеет, не видно, вот, видите, черная полоса. Я все думал, откуда эта полоса черная взялась. И на ролике было что-то такое вот прилипшее. А это вот эти вот лопухи от опоры туда на ремень. И вот такую полосу оставляет. Так что вот так. Заказал я такую опору. Новую, точно такую же. Ну, попросил, чтобы оригинальную привезли. Стоит она на сегодняшний день, сегодня вот у нас 4 ноября 22 год. Хотят за нее 4800, вот за эту железяку.
4800. Я ее обсмотрел. Здесь вот зеркальцем. В общем, вот здесь с этой стороны, там между резинкой, зазор уже где-то миллиметра 2,5. С этой стороны там вообще больше 3. А вот тут сверху там вообще конкретная дыра. Миллиметров 5 или 6, в общем. Вот так вот. И она вот, движок. Я тут снял видео. Отдельно выложу, что здесь происходит. Здесь движок. Вот сейчас, если его пошатать, вот, руками мы его не можем расшатать. Все плотно как бы стоит, нормально. Но на ходу он здесь колбасится вообще конкретно. Вот так вот. Так что будем менять. Новомодные эти, как все там в интернете расхваливают, вот эти усиленные опоры, да, которые, в общем, взяли за основу заднюю опору от десятки. У нас вот там такая стоит типа так называемая косточка, а на десятке там такая обойма, ну, такая полукруглая, в ней резина. Ну, кто эту тему интересовался, в интернете видал, как она выглядит. И вот предлагают ее нагрузить. Она рассчитана на работу горизонтально. Они хотят вертикально на нее навалить вот этот движок 109 килограмм. Она туда прожмется до конца, ляжет на эту ихнюю так называемую эту платформу, на которой выступ, короче. Она на этот выступ с всей своей резиной и весом ляжет и будет там ширкаться. Вот я больше чем уверен, что она там будет ширкаться. Трение будет не слабое. И по всем законам физики там должен быть неплохой нагрев в этом месте. Резина об металл будет тереться. В общем, несерьезно как-то все это сделано. Вот если бы эти автовазовцы сюда приделали бы что-нибудь посерьезнее, скажем, от 16 клапанника Реновского, там, как на К4М опоры стоят вот на Меганах, на Дастерах, вот это было бы, конечно, получше. Но вот это вот взять за основу опору от 8-клапанного реношного движка, они по весу одинаковые. Ну, это движок чуть-чуть тяжелее. Но опять же, там эта опора, она стоит выше, она кронштейн уже все на клапанную крышку. А здесь стоит на уровне головки. Вон. На уровне башки ниже стоит, и поэтому движок раскачивается сильнее. И потом там движок всего 82 силы. Вот. А этот 106. И угадайте из 3 раз, какой движок быстрее ее расколошматит. Естественно, тот, который мощнее. Мощнее движок, мощнее колебания. Больше нагрузка на эту деталь. Вот так вот. Наш АвтоВАЗ, как всегда, всех удивил. Мы покупали машину, думали, что мы покупаем почти что иномарку. Ничего подобного. На этой машине все написано, особенно там сзади на багажнике есть несколько букв, и ими все сказано. Что вы купили, друзья, Ладу. И радуйтесь, теперь ей ездите. Вот так вот. Вот такое небольшое видео про эту опору. И вот еще добавлю немного. Вот она у меня стучала. Я в интернете нашел один ролик. Товарищ советует, как выяснить, она не она. В общем, говорит, мазните туда литого. Мазните литого, если перестанет, то она. Я тоже так сделал. Мазнул литого, поездил, действительно не бренчит все. Но только не делайте так, не мажьте туда литол. Потому что литовая резина, я думаю, что будет не очень хорошо. Я потом этот литол весь оттуда вычистил. Ширкал тряпочками, тут убирал его. И намазал ее этой силиконовой смазкой. Купил в автомагазине тюбик. Дорогих там типа ликвимоли, там еще что-то не было. Я купил простой такой. Но он тоже стоил-то хорошо так. Вот такой вот.
Вот он. Силикот какой-то. Универсальная смазка с торопластом. Не вымывается водой. Минус 50 плюс 230 градусов. Вот 340 рублей вот такая штука стоит. Вот. Один человек говорит, не мажьте вот этим силиконом, силикотом не мажьте. Это он по опыту ремонта своей кофеварки. Он взял там эти колечки поршневые, которые сделаны на основе силикона, и намазал этой смазкой. Естественно, она их размягчила. Но вот на резину, я думаю, она не должна действовать. Вот. И придется мне новую такую же опору, сразу ее смазать. Смотрел один ролик, один товарищ тоже купил новую опору, поставил ее сюда, сразу ее смазал. Он ее еще обмотал пакетом здесь, вот все это, чтобы грязь не попадала. Но я не знаю, как это сделать. Здесь вообще вот этот кронштейн, он ходуном ходит на ходу. Я, конечно, никакие пакеты тут мазать, то есть это мотать не буду. Просто ее смажу. И вот он говорит, 10 тысяч пробега и износ нулевой. Ну вот так вот. Тоже попробуем. Оставить сюда вот опору не оригинальную. Это тоже, как говорится, может быть, она и хорошо будет работать. Может быть, она даже не будет греться, если ее смазать силиконовой смазкой. Но, опять же, вот такая история. Вы ставите неоригинальную деталь на гарантийную машину. И кто ее покупал еще, допустим, в автокредит, и там каска, страховка, если, не дай бог, будет какое-то ДТП, то это вот неоригинальная деталь. Если будет экспертиза проводиться страховщиком, она сыграет с вами злую шутку. Вот так вот. Можете быть приятно удивлены страховой выплате. А если, не дай бог, будет ДТП с причинением вреда здоровью или жизни, и суд назначит экспертизу, то тут тоже, знаете, как говорится, неизвестно, чем все это кончится. Так что, пока машина гарантийная, если вам на гарантию не наплевать, не ставьте сюда ничего такого, чтобы не было проблем. Вот она гарантийная, можно, по идее, конечно, поехать к этому дилеру. Но, черт побери, ехать 300 километров к этому дилеру, тем более у меня с ним есть уже опыт общения. Они руками, ногами по любому поводу отпихиваются, лишь бы ничего не делать. Вот так вот только съездить, бензин потратить, нервы потрепать и все. Я, короче, закажу сам, куплю, поставлю и все. Вот машина новая, да? Вот. Видите, вот на этих болтах, вот сверху следы краски есть, а вот здесь АвтоВАЗ, он помечает сюда вот. Ничего нету, значит ее кто-то откручивал. Этот дилер, блин, я не знаю, на ТО летом ездил, на какой-то черт ее откручивал. Че они ее откручивали, что они тут с ней делали, непонятно. И после вот этих их манипуляций, они потом мне говорят, у вас стояла криво вот эта скоба, типа стояла криво. Но она так с завода стояла. Они ее выровняли, и пошла вибрация. Пошла такая вибрация, что это вообще. И я в итоге взял, здесь примотал проволоки, такую петлю сделал, длинную такую трубу, через вороток сюда болты ослабил, в болт упер, движок приподнял, эта опора на этой резинке тын стала как ей надо. Я опустил, затянул, и все, теперь просто отлично. Ни вибрации, ничего, и даже движок вот лучше работать стал. Тихо, даже слышно, как слегка подсакивают эти гидрики. Вот так вот. Если кому-то полезно будет это видео, то я буду очень даже рад. Ну а кто уже в курсе этого, ну что ж, удачи пожелать всем. Чтоб не ломалась машина, чтоб ездила долго и радовала всех. Вот так. Все, пока.